Закончены работы по камину. У нас камин, выложенный из екатерининского кирпича. Сейчас вот первая растопка, проверяем, как горит. Горит великолепно, тяга отличная. В данном случае у нас сейчас идет дымооборот через грубу. Вот видна задвижка, сейчас задвижка в положении перекрыт дымоход, и тепло пошло по каналам. По каналам грубы. Рядом дровник выложен. Будем наслаждаться огнем, греться. Так, у нас в нише вставлен герб. Также у нас еще одна вставочка есть. Также год строительства камина.